Человек может привыкнуть к чему угодно. Судя по тому, что можно прочитать в старых дневниках ученых, человек извне пришел бы в ужас, попав в наш мир гигахруща. Сошел с ума и, вероятно, не пережил бы и первого самосбора. По своей воле или же по воле случая. Вероятно, вы подумали о том, что я хочу рассказать вам об ужасе самосбора. Но поверьте, это не так. Если вы почувствовали запах сырого мяса и увидели туман, вероятнее всего вам уже не о чем переживать. Спустя десятки лет жизни в гигахруще мы привыкли ко многому. Но сегодня я хочу поговорить с вами о том, о чем говорить не принято, к чему невозможно привыкнуть. То, что делает нашу жизнь такой, какая она есть. То, что порой несколько раз в день напоминает нам о том, где мы, кто мы, а порой и что мы такое. Счастье в неведении, а горе от ума. Доподлинно неизвестно, как именно сформировалась сирена СОО АПГ. Но судя по отчетам ученых из разных НИИ, получилась она на удивление удачной, но не надежностью, а проникающей способностью. Слух среднестатистического человека может воспринимать частоты от 16 до 20 тысяч Гц. Бетон же поглощает все частоты выше 8 тысяч Гц. Иногда среди названий от работяг или сотрудников непрофильных НИИ можно услышать 10-10, что означает диапазон от 10 до 10 тысяч Гц. Но, как я думаю, вы уже поняли, это заблуждение. На самом деле сирена имеет 4 выраженных частоты: 64, 509, 1400, 3400 Гц. Но 64 и 3400 звучит не так лаконично. Именно такой набор частот позволяет в случае неисправности сирен на одном этаже пробивать звук на несколько этажей вокруг. Как конструкция сирены может издавать такой диапазон частот, я думаю, загадка для всех. А вот и сирена. Мне пора.